Добрый день, уважаемые зрители и гости! Я рада вас приветствовать на канале культурного центра РУ-Ордо имени Чингиза Айтматова. Сегодня эту познавательную рубрику «Полезно, интересно и коротко» проведу я, гид 2016 года Айджамал. После распада Советского Союза Кыргызстан, один из первых стран СНГ, ввел в оборот национальную валюту. Это произошло 10 мая 1993 года. А знали ли вы, что деньги, которые мы сейчас используем, могли иметь и другое название? И как вы уже поняли, сейчас я с вами поделюсь некоторыми интересными фактами о нашей национальной валюте. Итак, поехали. Первый факт. В далеком 1993 году Казахстан, как и Кыргызстан, пытался намеревать свою валюту сом, так как это слово имеет тюркские корни. Однако Кыргызстан сделал это быстрее, поэтому им пришлось искать другое обозначение, ныне используемое как тенге. Кстати, первоначально 1 сом равнялся 25 центам США. Итак, переходим к следующему факту. Первые денежные знаки 1993 года выпуска отличались друг от друга только цветом и номиналом. На них был нанесен водяной знак в виде беркута, а также изображение. На лицевой части конная статуя, на оборотной же күмбөз манаса. На ныне используемых же купюрах мы с вами можем заметить портреты выдающихся личностей. Что насчет монет? В 2008 году начался их выпуск с номиналами 10 и 50 тыинов, а также до 5 сомов. В 2009 же году были выпущены монеты с номиналами 10 сомов. Переходим к следующему факту. Кыргызстан первый из всех стран мира ввел защитный элемент под названием спарк. Он используется на 5000-ной купюре. Объемные цифры напротив портрета при наклоне меняют цвет. После Кыргызстана этот элемент стал использоваться и у евро. На данный момент у Кыргызстана насчитывается около 30 таких защитных элементов. Некоторые же из них известны только Национальному комитету Национального банка Кыргызской Республики. Перейдем к следующему факту. Ежегодно обнаруживается около 100 до 200 подделочных единичных валют. Чаще всего они используются на купюре 100, 200 и 500 сомов. Кстати, чаще всего на таких купюрах вместо голограммы мы можем заметить наклейки, взятые из-под упаковки чая. Так что будьте осторожны, дорогие друзья. Национальную же валюту делают из хлопка. По некоторым данным, сом можно будет сложить до 1000 раз, а использование же банкноты до 3 лет, высоких же до 6-7 лет. И перейдем к последнему факту. Ветхие банкноты в нашей республике утилизируются методом измельчения на специальной аппаратуре, которая измельчает до 30 кг в час. Потом эта масса прессуется и отправляется на фабрику по изготовлению коробок, которая расположена в городе Токмок. Так что, возможно, сейчас у вас дома вы можете заметить коробку, которая была сделана буквально из денег. На этом у нас все, дорогие друзья. Что еще вы знаете о национальной валюте? Делитесь, пишите в комментариях. Спасибо за внимание. До скорой встречи.